Это Кио. И у нас костер на... А вон, смотрите, лошади поскакали. Мы на Дахабском побережье. Бабушка. Привет. Егор. Привет. И мама Наташа. И мы смотрим большой, огромный костер школы Лены Даниловой. Тут разводит костер. А это видео мы снимаем для Захара Пак, для его канала на ютубе. Почему сломаем? Захара, к сожалению, с нами нету, но мы покажем ему это видео, и он посмотрит его вместе с вами и поставит лайки. Почему сломал? Сломал, почему ну-ка, падают иди сюда. палочки? Иди Они сюда. прогорают и падают. Ставрик. Ставрик, вернись к нам. Вот, и детки потом сделают большой костер и будут там печь картошку, помидорчики, разные шашлычки, как они говорят. В общем, всем привет, ставьте 100 000 лайков, как говорит Захарчик. Пока-пока.